то пятое время года. Только его словословь. Живи последней свободой от того, что это любовь. Глаза безумные твои и ледяные речи и объяснения в любви еще до первой встречи. В ремешках пеналы книги были. Возвращалась я домой из школы. Эти липы верно не забыли наши встречи. Мальчик мой веселый, только ставший лебедем надменным, изменился серый лебеденок. И на жизнь мою лучом нетленным грусть легла. И голос мой не звонок. Я с тобой не стану пить вино от того, что ты мальчишка озорной. Знаю я, у вас заведено, с кем попало целоваться под луной. А у нас тишь да гладь, Божья благодать. А у нас светлых глаз нет приказу поднимать. Временами, не справясь с тоскою и не в силах смотреть и дышать, я глаза закрываю рукой, о тебе начинаю мечтать. Не о девушке, тонкой и томной, как тебя увидали бы все, а о девочке, милой и скромной, наклоненный над книжкой Мюссе. День, когда ты впервые узнала, что есть Индия, чудо чудес, что есть тигры и пальмы святые, для меня этот день не исчез. Иногда ты смотрела на море, а над морем вставала гроза, и совсем настоящее горе застилало слезами глаза. Почему по прибрежьям безмолвным не взноситься дворцам золотым? Отчего по сверкающим волнам не приходит к тебе Серафим? И я знаю, что в детской постели не спалось вечерами тебе, сердце билось и взоры блестели, а большой ты мечтала о судьбе. Утонув с головой в одеяле, ты хотела быть солнце светлей, чтобы люди тебя называли счастьем, лучшей надеждой своей. Этот мир не слукавил с тобой. Ты внезапно прорезала тьму и явилась слепящей звездою. Но не всем, только мне одному. Но теперь ты не та, ты забыла все, чем в детстве думала стать. Где надежда? Весь мир как могила, счастье где? Я не в силах дышать. И таинственный твой собеседник, вот, я душу свою отдаю за твой маленький детский передник.
за разбитую куклу твою. Думали нищим, нет у нас ничего, а как стали одно за другим терять, так что сделался каждый день поминальным днем, начали песни слагать о великой щедрости Божьей, да о нашем бывшем богатстве. Был он ревнивым, тревожным и нежным, как Божье солнце меня любил. Но чтобы она не запела прежде, он белую птицу мою убил. Промолвил, войдя на закате в светлицу: люби меня, смейся, пиши стихи. И я закопала веселую птицу за кругом колодца у старой ольхи. Ему обещала, что плакать не буду, но каменным сделала сердце мое. И кажется мне, что всегда и повсюду услышу я сладостный голос ее. Все отнято, и сила, и любовь. В немилый город брошенное тело не радо солнцу. Чувствую, что кровь во мне уже совсем похолодела. Веселые музы нрав не узнаю, она глядит и слова не проронит, а голову веночки темном клонит изнеможенной на грудь мою. И только совесть с каждым днем сильнее беснуется, великой хочет дани. Закрыв лицо, я отвечаю ей, но больше нет ни слов, ни оправданий. Мне не нравится томность ваших скрещенных рук и спокойная скромность, и стыдливый испуг. Героиня романа Тургенева, вы надменны, нежны и чисты. Вас так много безбурно осеннего от аллей, где кружат листы. Никогда ничему не поверите, прежде чем не сочтете, не смирите. Никогда никуда не пойдете, коль на карте путей не найдете. И вам чужд то безумный охотник, что, взойдя на ногую скалу, в пьяном счастье, в тоске безотчетной, прямо в солнце пускает стрелу. Thank you.
мы не умеем прощаться. Все броним, плечо к плечу. Уже начинает смеркаться. Ты задумчив, и я молчу. В церковь пойдем, увидим отпевание, крестины, брак. Не взглянув друг на друга, выйдем. Почему у нас все не так? Или сядем на снег примятый, на кладбище, легко вздохнем, и ты палкой чертишь палаты, где мы будем всегда вдвоем. Вестей от него не получишь больше, не услышишь ты про него. В объятой пожарами скорбной Польши не найдешь могилы его. Пусть дух твой будет тих и покоен, больше не будет потерь. Он Божьего воинства новый воин, о нем не грусти теперь. Плакать грешно, и грешно томиться в милом родном дому. Послушай, ты будешь теперь молиться заступнику своему. Вот я один, вечерний тихий час. Я буду думать лишь о вас, о вас. Возьмусь за книгу, но прочту она. И вновь душа пьяна и смятена. Я брошусь на скрипучую кровать, подушка жжет. Нет, мне не спать. Ожидать. И крадучись я подойду к окну, взгляну на дымный луг и на луну. Вон там, у клумб, вы мне сказали «да». О, это «да» со мною навсегда. Но вдруг сознание бросит мне в ответ, что вас покорней не было и нет, что ваше «да», ваш трепет у сосны, ваш поцелуй, лишь бред весны и сны. Не знаю, я снюсь тебе, оттого не могла заснуть. Мутный фонарь голубел и мне указывал путь. Ты видел царицын сад, затейливый белый дворец, черный узор оград, у каменных глухих крылец. Ты шел, не зная пути, и думал, скорей, скорей. О, только б ее найти, не проснуться до встречи с ней. А сторож у красных ворот окликнул тебя. Куда? Хрустел и ломался лед. Под ногами чернела вода. Это озеро, думал ты. На озере есть островок. Но вдруг из темноты
поглядел голубой огонек. В жестком свете скудного дня, проснувшись, ты застонал. И в первый раз меня по имени громко назвал. Из города Киева, из логова Змеева, я взял не жену, а колдунью, а думал забавницу, гадал своей нравницу, веселую птицу певунью. Покликаешь — морщится, обнимешь — топорщится, а выйдет луна, затомится и смотрит, и стонет, как будто хоронит кого-то и хочет топиться. Твержу ей, крещеному с тобой помудренному, водиться теперь мне не впору, снеси-ка истому ты в днепровские омуты, на грешную лысую гору. Молчи. Только ежится, и все ей не можется. Мне жалко ее виновату, как птицу подбитую, березку подрытую над очистью, Богом заклятую. Сразу стало тихо в доме. Облетел последний мой. Замерла я в долгой дреме и встречаю ранний мрак. Плотно заперты ворота. Ветер черен, ветер тих. Где веселье? Где забота? Где ты, ласковый жених? Не нашелся черный перстень. Прождала я много дней. Нежной пленницей песня умерла в груди моей. На шее мелких чуток ряд, в пушистой муфте руки прячу, глаза рассеянно глядят и больше никогда не плачут. И кажется, лицо бледней от лиловеющего шелка. Почти доходит до бровей моя незавитая челка. И не похожа на полет. Походка медленная, как будто под ногами плот, а не квадратики паркет. И бледный рот слегка разжат, неровно трудное дыхание, и на груди моей дрожат цветы небывшего свидания. Прекрасно в нас влюбленное вино и добрый хлеб, что в печь для нас садится, и женщины, которой дано, сперва измучившись, нам насладиться, где тишина и неземной покой, что делать нам с бессмертными стихами, не съесть, не выпить, не поцеловать. Мгновения бегут неудержимо, и мы ломаем руки, но опять осуждены идти все мимо.
мимо. Как мальчик, игры позабыв свои, порой следит за девичьим купанием и, ничего не зная о любви, все ж мучится таинственным желанием. Как некогда в разрушившихся хвощах ревела от сознания бессилья тварь скользкая, почуя на плечах еще не появившиеся крылья. Так век за веком, скоро ли Господь под скальпелем природы и искусства кричит наш дух, изнемогает плоть, рождая орган для шестого чувства. Что тебя оставил за себя заложницей в неволе всей земной непоправимой боли. Под мостами полыньи дымятся, над мостами искры золотятся, грузный ветер окаянно воет, и шальная пуля над невою ищет сердце, бедное твое. И одна в дому оледенелом белая лежишь в сиянии белом, славя имя горькое мое. Я закрыл Илиаду и сел у окна. На губах трепетало последнее слово. Что-то ярко светило. Фонарь или луна, и медлительно двигалась тень часового. Я так часто бросал испытующий взор и так много встречал отвечающих взором. Одиссея во мгле пароходных контор, Агамемнонов между трактирных маркеров, как в далекой Сибири, где плачет пурга, застывают в серебряных льдах мастодонты, их немая тоска там колышет снега красной кровью, ведь их зажжены горизонт. Я печалюсь над книгой, томлюсь от луны. Может быть, мне совсем и не надо героя. Вот идут по аллее, так странно нежны. Гимназист с гимназисткой, как Дафнис и Хлоя. Все расхищено, предано, продано. Черной смерти мелькает крыло. Все голодное тоской изглодано. Отчего же нам стало светло? Днем дыханиями веет вишневыми небывалый за городом лес. Ночью блещет созвездиями новыми глубь прозрачных июльских небес. И так близко подходит чудесное к развалившимся грязным домам. Никому, никому неизвестное, но от века желанное.
кое-как удалось разлучиться и постылый огонь потушить. Враг мой вечный, пора научиться вам кого-нибудь вправду любить. Я-то вольный, все мне забава. Ночью муза придет утешать, а на утро притащится слава, погремушкой над духом трещать. Обо мне и молиться не стоит, и, уйдя, оглянуться назад. Черный ветер меня успокоит, веселит золотой листопад. Как подарок приму я разлуку и забвение, как благодать. Но скажи мне, на крестную муку ты другую посмеешь послать? Живут в таинственном мерцании ее расширенных зрачков. Ее душа открыта, жадна, лишь медной музыки стиха. Пред жизнью дольней и отрадной высокомерна и глуха, неслышный и неторопливый, так плавно странен шаг ее. Назвать нельзя ее красивой, но в ней все счастье мое. Когда я жажду своей воли, я смел и горд, я к ней иду учиться сладкой мудрой боли, в ее истомии бреду. Она светла в часы томления и держит молнии в руке, и четки сны ее, как тени на райском огненном песке. Сослужу тебе верную службу. Ты не бойся, что горько люблю. Я за нашу веселую дружбу всех святителей нынче молю. За тебя отдала первородство и взамен ничего не прошу. Оттого и лохмотья сиротства я, как брачные ризы, ношу. О, жизнь, без завтрашнего дня ловлю измену в каждом слове, и убывающей любови звезда восходит для меня. Так незаметно отлетать, почти не узнавать при встрече, но снова ночь, и снова плечи в истоме влажной целовать. Тебе я мила не была, ты мне постыл. И пытка длилась, и как преступница томилась любовь, исполненная зла. То словно брат, молчишь, сердит. Но если встретимся глазами, тебе клянусь я небесами в огне расплавится гранит. Thank you.
голоса органа снова грянут, как первая весенняя гроза, и за плеча твоей подруги глянут мои полузакрытые глаза. Прощай, прощай, будь счастлив, друг прекрасный, верну тебе твой сладостный обед. Но берегись своей подруге страстной поведать мой неповторимый бред, за тем, что он пронижет жгучим ядом ваш радостный, ваш благостный союз. А я иду владеть чудесным садом, где шелест трав и восклицание муз. Души твой детский рот и смелый взор девический. Вот почему, мечтая о тебе, я говорю и думаю ритмически. Я чувствую огромные моря, колеблемые лунным притяжением, и сонны звезд, что движутся горя от века предназначенным движением. О, если б ты всегда была со мной, улыбчиво благая, настоящая, на звезды я бы мог ступить ногой, и солнце целовал уста горящие. Как мог ты, сильный и свободный, забыть у ласковых колен, что грех карают первородный, уничтожение и тлен? Как мог ты дать ей на забаву всю тайну чудотворных дней, а над твою развеять славу рукой хищной своей? Стыдись и творческой печали не у земной жены малей, таких в монастыри ссылали и на кострах высоких жгли. Не бывать тебе в живых, соснегу не стать, 28 штыковых, огнестрельных 5. Горькую обновушку другу шила я. Любит, любит кровушку русская земля. Горько счастлив темная судьбой, а стихи, ведь ты мне шепчешь их, тайно наклоняясь надо мной. Ты была безумием моим или дивной мудростью моей, как когда-то грозный Серафим говорил тоскующему змею: тьмы тысячелетий протекут, и ты будешь биться в клетке тесной в день, когда настанет страшный суд. Дух придет, и Сын придет небесный. Это выше нас,
и лишь когда протекут назначенные сроки, утренняя, грешная звезда, ты придешь к нам, брат печально окий. Милый брат, вновь крылатый брат, бывший то властителем, то нищим, за стенами рая новый сад. Лучший сад с тобой мы отыщем. Там, где плещет сладкая вода, вновь соединим мы наши руки. Утренняя, милая звезда, мы не вспомним о былой разлуке. Пока не свалюсь под забором, и ветер меня не добьет, мечта о спасении скором меня как проклятие ждет. Упрямо я жду, что случится, как в песне случится со мной. Уверенно в дверь постучится, и прежний веселый дневной войдет он и скажет: «Довольно. Ты видишь, я тоже простил. Не будет ни страшно, ни больно, ни роз, ни архангельских сил. Затем, без памяти и смуты, я сердце свое берегу. Что смерти без этой минуты представить себе не могу». Праздниках, о звоне струн, о нарде, о неумолчной радости земли, ты ничего не ведал, леопарди, и дни твои к концу тебя влекли, как бы под траурными парусами, ведущие к Аиду корабли. И я женщину с холодными глазами, влюбленную лишь в самую себя, и родину любил под небесами, мечтал о них, как смертный час скорбя. Их смешивал в мечтах, но не любили ни родина, ни женщина меня. Белом рае, оглянувшись, крикнул: «Жду!» Завещал мне, умирая, благостность и нищету. А когда прозрачно небо видит крыльями звеня, как делюсь я коркой хлеба с тем, кто просит у меня. А когда, как после бури, облака плывут в крови, слышит он мои молитвы и слова моей любви. На далекой звезде Венере, солнце пламени и золотисти. На Венере, ах, на Венере, на деревьях синие листья, всюду вольные звонкие воды, реки, гейзеры, водопады распевают в полдень песнь свободы, ночью пламенеют, как лампады. На Венере, ах, на Венере, нету слов обидных и властных, говорят ангелы на Венере языком из одних только гласных. Если скажут «Е-А» и «А-О», это радостные обещания,
У-О-А-О. О древнем рае золотое воспоминание. На Венере. Ах, на Венере нету смерти терпкой и душной. Если умирают на Венере, превращаются в пар воздушный, и блуждают золотые дымы в синих-синих вечерних кущах. И как радостные пилигримы навещают еще живущих. Я гибель на крик ломил, и гибли один за другим. О горе мне, эти могилы предсказаны словом моим, как вороны кружатся, чуя горячую свежую кровь. Так дикие песни ликуя моя насылала любовь. И сладко, и знойно, ты близок, как сердце груди. Дай руки, послушай спокойно. Тебя заклинаю, уйди. И пусть не узнаю я, где ты, о, муза, его не зови. Пусть будет живым, невоспетым моей. Не узнавший любви. Заболеть бы как следует. В жгучем бреду повстречаться со всеми опять. В полном ветра и солнце приморском саду по широким аллеям гулять. Даже мертвые нынче согласны прийти. И изгнанники в доме моем, ты ребенка за ручку ко мне приведи. Так давно я скучаю о нем. Буду с милыми есть голубой виноград, буду пить ледяное вино и смотреть, как струится седой водопад на кремнистое влажное дно. И месяц скучая в облачной мгле бросил в горницу тусклый взор. Там 6 приборов стоят на столе, и один только пуст прибор. Это муж мой, и я, и друзья мои встречаем Новый год, отчего мои пальцы словно в крови, и вино, как отрава, жжет. Хозяин, поднявший полный бокал, был важен и недвижим. Я пью за земли родных полян, в которых мы все лежим. А друг, посмотревший в лицо мое и вспомнив, Бог весть о чем, воскликнул: «А я за песни ее, в которых мы все живем». А третий,
не зная ничего, когда он покинул свет. Мыслям моим в ответ промолвил: мы выпить должны за тех, кого с нами нет. Я голос ваш, жар вашего дыхания, я отражение вашего лица. Напрасных крыл, напрасно трепетание, ведь все равно я с вами до конца. Вот почему вы любите так жадно меня в грехе и немощи моей. Вот почему вы дали безоглядно мне лучшего из ваших сыновей. Вот почему вы даже не спросили меня ни слова никогда о нем, и жадными хвалами задымили мой навсегда осиротевший дом. И говорят: нельзя сильнее слиться, нельзя непоправимее любить, как хочет тень от тела отделиться, как хочет плоть с душою разделиться, так я хочу теперь забытой быть. Огромное спасибо, что вы сегодня с нами. Вы знаете, у нас заявлен цикл стихов, это мелодикламация с вокальными партиями, на стихи Марины Цветаевой. Поэт отличный от Анны Андреевны по своему темпераменту, по своему отношению к любви и к жизни. Ну вот мы решили его представить. И самое замечательное во всей этой истории то, что музыку, великолепную музыку написал человек, история которого связана с Новосибирском, это замечательный композитор Симон Шурин. Он последние 30 лет жил в Вене, но у него был период в жизни, когда он закончил мединститут, и он был прекрасным ученым, то есть медиком, и прожил в Новосибирске достаточно долгую, интересную жизнь. А музыкальный талант в него вложил преподаватель, когда они были в эвакуации, в Ульяновске, и встретили музыканта, она была дворянского происхождения. Она потеряла сыновей на фронте, у нее погибли два сына, она осталась абсолютно одна. И, видимо, вот этот вот потенциал, который был в ней, она вложила в этого ребенка, то есть за два года сделала из него прекрасного музыканта. Давайте попробуем сейчас. Я сразу прошу прощения, я не вокалист. Это была такая смелая затея вдовы Симона Шурина в Москве, то есть она попросила меня исполнить романс в варианте мелодикламации с вокальными такими партиями. Поэтому не судите строго. Пригвождена к позорному столбу славянской совести старинной, змеёю в сердце и клеймом на лбу, я утверждаю, что не причастность перед причастием.
что не моя вина, что я с рукой по площади стою за счастье. Пересмотрите все мое добро. Скажите, может, я ослепла? Где золото мое? Где серебро? В руке моей лишь горстка пепла. Это все. И это все, что лестью и мольбой я вымолил у счастливого. И это все, что я возьму с собой в край поцелуев молчаливо. В край поцелуев молчаливо. Звезды, август, гроздья винограда и рябины ржавой, август. Полновесный, благосклонный, яблоком своим имперским. Играешь, август, как ладонью гладишь сердце именем своим имперским. Август, сердце, месяц поздних поцелуй. Поздних роз и молний, поздних ливней, звезд, август, месяц, ливней, звезд. Вчера еще в глаза глядел, а нынче все косится в сторону. Вчера еще до птиц сидел, все жаворонки нынче вороны. Я глупая,
живой, а я остолбенелая. О, вопль женщин всех времен. Китайской державой. Раз обе рученьки разжал, жизнь выпала копейкой ржавою. Жить приучил в сплошном огне, сам бросил в степь заледенелую. Вот, милый, что ты сделал мне? Мой милый, что тебе я сделала? Мой милый, что тебе я сделала? Все ведаю, не прикослов, вновь зрячий, уж не любовница, где отступается любовь, там подступает смерть, садовница, само что дерево трясти. Срок яблока спадает спелый. За все меня прости, мой милый, что тебе я сделал? Что сделал? Я. Дарю тебе железное кольцо, бессонницу, восторг и безнадежность. Чтоб не глядел ты, девушка, в лицо. Чтоб позабыл ты даже слово нежность. Чтоб позабыл ты даже слово чтоб голову свою в шальных кудрях, как пенный кубок, возносил в пространство, чтоб обратил в огонь, пепел, прах тебя твое железное спартанство, тебя твое железное спартанство. Когда ж к твоим пророческим кудрям сама любовь приникнет красным углем, тогда молчи и прижимай губам железное кольцо на пальце смуглом.
талисман тебе от красных губ. Вот первое звено в твоей кольчуге, чтобы в буре дней стоял один, как дуб. Очень неожиданный романс будет даже для меня. Я не знала, как к нему подходить. Попыталась как-то Марину Ивановну оправдать, насколько смогла. Развела тебе в стакане горстку жжёных волос, чтоб не елось, чтоб не пелось, не пилось. Не спалось, чтобы младость не в радость, чтобы сахар не в сладость, чтоб не ладил в тьме ночной с молодой женой, с молодой женой. Пляши, ошпарь, золотце мое, прощай, янтарь. Неспроста руки твои касаюсь, как с любовником с тобой прощаюсь. Вырванная из грудных глубин, иди к другим. Спасибо. Простите нас за такие смелые эксперименты, но хулиганим.
Мария Бершацкая. Рояль.